Привет, меня зовут Ксюша, мне 4 года. Знаете что? Мне уже скоро будет 5 лет, мне не успеть оглянуться. Я всегда не стесняюсь никого. Я люблю еще петь, там и шпагат делать умею. Там кресток умею делать, я все умею делать. Я люблю танцевать. Я в чате уже занимаюсь одна. Даже мне собака иногда и белки, и кошка царапает, а белки меня захотели кусать, я от них руку отгоню. Не буду, не хочу. Хотя-то это секрет.